Стиральная машина LG Direct Drive, прямой привод. Подшипники на данной стиральной машине находятся в рабочем состоянии. А причиной стука является сгнивший корпус стиральной машины в месте крепления амортизатора. Из-за этого происходит стук, из-за этого происходит сильная болтанка. Корпус стиральной машины сгнил полностью. Машинка восстановлению не подлежит. С противоположной стороны пока держится, а с этой стороны сгнил полностью. Данная стиральная машина не ремонтопригодна, так как для ее восстановления необходимо менять старый сгнивший корпус на новый, а это финансово затратно и не всегда целесообразно.